Итак, парни, давайте проведу вам маленькую прогулочку по моему сегодняшнему проекту. Сюда мы вернемся немножечко позже. Значит, такой вот скучный домик, цена которого 300 плюс. Район такой себе, так себе, потолки низкие. Значит, что здесь было сделано? Поменялись полы, плинтуса. Преобразим немножечко камин. Вот такая вот кухня. Ничего остальное не меняется, кроме полы и камин. Остальное все. Дом сдается в аренду. То есть отсюда съехали, прежде чем заедут новые жильцы, будет сделан маленький такой апгрейд. Все еще раз помоют, почистят. Столешница самая дешевая, которая может набухнуть от влаги, вот если сюда будет попадать много воды. То есть это такой прессованный материал. Ничего такого эксклюзивного. Бэкярд маленький. Давайте заглянем в бэкярд. То есть абсолютно ничего такого. Кстати, что за дерево? Эти уже спелые. Ну, круто. Да, мягкие. Оранж. Ладно, пошли вовнутрь. Вот здесь посидеть, столик выставить. Закрываем. Дом 3 на 2. То есть 3 спальни, 2 ванные. Складовочка, как обычно. Здесь ванная комната. Ну, ничего такого сверхъестественного. Очень все таком же довольно-таки старый материал, старая плиточка. Но неплохо все выглядит для аренды. Я думаю, еще несколько лет пойдет. Все чистенько, все аккуратно, ничего не болтается, не ломается. Полы, наверное, был карпет, поэтому его и заменили. Заменили на vinyl plank, ну такое виниловое такое покрытие. Ага, здесь такая сквозная комната. Ну, то есть вот это вот можно обойти, да. Вот. Здесь опять такой же гардеробчик. Какая-то проходная комната получается. Можно использовать как кабинет. Здесь маленькая комнатушка. Ну, очень маленькие комнатушки, конечно. Не знаю. Вот, я думаю, здесь 3. И вот если отсюда брать чистый комнат, 3 на 3, но не больше. 3 на 3, 20. Это в метрах я вам говорю, чтобы вы понимали. Здесь ландри, то есть постирать, высушить. Вход в кабинет, вход в гараж, извиняюсь. Ну и здесь уже как мастер, самая большая комната типа. Вот такая вот. Ну, наверное, 9 на 9 здесь. Фит тоже. Ну и к ней ванная комната. Тот же материал. Давайте включим свет. Та же плитка. Здесь ничего такого сверхъестественного. Ну, собственно, как и сам камин, который я сейчас буду делать, обкладывать, fireplace. Сейчас вкратце расскажу, что и как это будет. Значит, здесь обложим вот этой вот плиточкой. Давайте я вам положу ее, чтобы было понятно. Вот такой вот плиткой обложим лицо, торцы слева-справа. И я уже начертил, вот здесь на полу тоже будет из этой плитки. Камин на дровах, поэтому по коду обязательно, чтобы от него еще как минимум 12 инчей, 1 фит было
невоспламеняемый материал. То есть мы сюда будем тоже использовать плитку. Сейчас я вырежу вот этот пол. И сначала мы думали сделать целую плитку от стены до сих пор. Но потом мы решили оттолкнуться от дальней стены. Вот здесь запилиться плиткой и немножечко сузить. Но за то, чтобы там у нас не было еще одного кусочка. Инструмент, собственно, здесь. Плиткорез стоит на улице недалеко. Ну и, собственно, начнем работать. Давайте посмотрим в конце, как это уже будет выглядеть. Новую дверку заказали. Сюда будет новая дверка. Значит, старую замерили. По ней точно такую же закажут. Она уже старая. Сгнила вся, сгорела. Не знаю, что с ней произошло. Но, в общем, новую сюда вставят. И будет супер смотреться. Все, погнали работать. Итак, господа. Вот такой вот получился у нас камин. Fireplace. То есть ничего особенного. Плитка как плитка. Все уже затер. Такой вот темненький шов получился. Не знаю, я бы сделал белым, но что привезли, тем и работаем. Значит, быстренько расскажу по раскладке, почему именно вот так я сделал. Маленький кусочек, как видите, вверху. Заказчик попросил максимально из больших кусков сделать. То есть вот это вот целое и добавочное 1 дюйм где-то, ну, дюйм-квотер. Я резал 2, туда еще немножко залез, а сюда они еще закроют вот эту вот щель по периметру. Видимо, здесь было немножко что-то потолще. Но не столь суть. Я решил ее сделать вверху, чтобы не видеть ее здесь внизу. А если бы сделать этот кусок побольше, то пришлось бы все это дело кусковать. Получились бы здесь 3 куска. Как бы, я думаю, он бы не согласился на это. Заказчик попросил из максимально больших кусков. Ну, вот как-то так. Я думаю, это небольшая проблема из-за этих маленьких кусков. Он сказал, что может быть сюда добавить даже еще один какой-нибудь узор и снизиться по вот эту вот линию. Возможно, но ему решать. В общем, я думаю, что люди, которые здесь будут жить в рент, им вообще плевать, где расположена и как расположена плитка. Все, господа. Собственно, по работе заняло все не больше 4 часов. 3 часа ушло на плитку. И вот сегодня, собственно, после работы я зашел, меньше часа ушло на затирку. Все, протер. То есть эта работа у меня между основными большими заказами, где я не могу снимать. В общем, там заканчиваю день, сюда приезжаю часок-полтора по пути домой. То есть по пути домой можно еще заработать немножечко денег. Ну как немножечко, хватает. Все, парни. Тоже получилось такое видео, вроде как бы ни о чем, но и кое-что вы посмотрели. Пишите, что вы думаете по поводу вот таких вот коротких видео. Как бы ничего особенного не показал, но в принципе поболтали. Все, парни, всем удачи, всем пока.